Облака в воде качая, размывая берега, по тайге блуждает чая, молчаливая река. Почему же речка чая? Потому что цвета чая. В ней березовый настой, и смородина, и верба. Сама родина, наверно, растворилась в речке той. Я живу вдали от чаи. Пароход давно отчалил от лесистых берегов. Но со мною запах кедра, но со мною свежесть ветра, горький привкус ивников. Потому что я в начале, в дальнем детстве жил на чае, потому что чаей плыл, потому что чаю пил.